Некий час, как сброшенная коллажа, когда в гордыню в себе мы укротим, час ученичества, он в жизни каждой торжественно не обратим. Профессий славных очень много знаю: шофер, кузнец, геолог и пилот, творец стихов, технолог, зоотехник, не перечесть, считай хоть целый год, и всем почет и честь в своем краю, но я люблю профессию свою. Сегодня у нас 80-летний юбилей бухгалтерского и коммерческого отделений. Но это не вся история колледжа, который всегда молод, красив, полон сил и энергии. Колледж не стареет, а обновляется каждый раз новыми лицами, сияющими глазами. Каждый год в коллектив студентов вливается новая молодая энергия. Мы строим закон сохранения энергии. Колледж не стареет благодаря нашим новичкам. И именно сегодня, в день 80-летия отделений, мы принимаем свои ряды новых студентов. Итак, внимание, собравшиеся в зале, момент торжественный и важный наступает. Два старших века. 19-20, век 21 специалисты посвящают. специалисты. Мы, первокурсники, вступаем в студенческое братство Удесского колледжа Сумского национального аграрного университета, глубоко осознавая всю ответственность за будущее. Гордимся, что мы стали студентами этого учебного заведения. Мы клянемся всецело овладеть знаниями, источник которых не истощим. Клянемся. Повышать свой культурный и образовательный уровень, льёмся. накапливать, сохранять и приумножать нравственные, культурные и научные традиции родного колледжа, льёмся. стать высококвалифицированными специалистами. Льёмся, льёмся, льёмся. Символический огонь знаний студентов первокурсника передает директор колледжа. и достоинством станем продолжать дела наших старших товарищей, помня, что истинное сокровище людей — умение трудиться. Клянемся отдать свои горячие сердца на стремление и молодость, на процветание колледжа и быть патриотами свободной Украины. Юбилей — ступенька для полета. Так лети, лети всегда вперед. Впереди Нелегкая работа, поколение новое зовет. 80 лет – очень юный возраст, но успехов нам твоих не перечесть. Поздравляю тебя, отделение! Быть твоим студентом – честь! и щедрее, чем эти люди, вечно молодые. Вы помните своих учителей, хоть многие из вас уже седые. Они в судьбе у каждого из нас. По ней проходят словно красной нитью. Мы гордо произносим каждый раз простых три слова. Это мой учитель. В этот праздничный день мы с огромной благодарностью обращаемся к нашим уважаемым преподавателям за терпение, поиск, за кропотливый труд. Спасибо вам, наши педагоги. Какое же огромное сердце надо иметь, чтобы изо дня в день, из года в год раздавать его по кусочкам детям. И какой должна быть терпеливой и нестареющей душа. Іменно такого чоловіка ми приглашаємо на сцену Ліонці Ніколаєві Галайда. Вам слово. З великою приємністю хочу сьогодні привітати коледж з ювілеєм відділень, які упродовж своєї історії були і залишаються престижними. 80 років це значний проміжок часу. За цей період навчальний заклад. Які більшість випускників із ностальгією називають плодотехнікумом, та і місцеві жителі теж кажуть плодотехнікум. Поки так залишилося. Підготував тисячі молодих товарознавців та бухгалтерів, які знайшли своє місце в житті, багато в чому завдячуючи тим знанням, умінням і навичкам, які отримали технікумі чи в коледжі. В сучасному навчальному процесі з'явилося багато цікавого. Розумної техніки теж. Але ми з вами добре знаємо, що найсучасніша інноваційна технологія залишається мертвою до того моменту, поки поріга аудиторії не приступить. Викладач готовий віддавати студенту свої звання, професіоналізм, досвід і життєву мудрість. Я впевнений, що сьогодні. Не раз вами згадаються імена викладачів спеціальних дисциплін товарознавчого та бухгалтерського відділення. Це Ломовських Марія Михайлівна, харламо Віталій Васильович, Харламова Ганна Петрівна, Харченко Таїсія Васильівна, Бровкіна Галина Іванівна, Старожилова Галина Миколаївна, Мураєва Ольга Миколаївна, Орієхова Ніна Андріївна, Швагер Людмила Тимофіївна. Кривошей Микола Васильевич, Есманова Любовь Ивановна, Коцюба Олена Васильевна, Аладдин Сергей Иванович, Старожилов Володимир Васильевич, Панасенко Валентина Васильевна, Сорокина Нина Миколаевна, Полозенко Вячеслав Григорович, Кирилюк Андрей Степанович та інші. Приглашаем к микрофону выпускника 1967 года товароведного отделения депутата областного совета, директора частного предприятия фирма «Агрохимпромцентр» Григория Михайловича Полякова. 49 лет назад, 1 сентября, я переступил порог Путинского ладотехника Министерства торговли Украинской Советской Социалистической Республики пришел на товароведное отделение. И хочу сказать честно, базовое знание, то, что нужно было, было мне потом для жизни, я получил здесь. Потом было два вуза. Один продолжал заочно, второй еще на сосанаре, но то, что получил здесь, уже нигде мне не дали. А здесь меня как выпустили, вот, оттолкнули в жизнь. И уже в 67 году я начал трудовую деятельность. И то, что я достиг, прошел в этой жизни, я благодарен и признателен этому учебному заведению. Дорогие преподаватели!